отличие Азии от Европы, мы не что мы Европа уже, Азия от Европы такое, что люди там живут на улицах. Вот если бы, допустим, сейчас это все было, наш прикол был в Азии, то мы бы все сидели на улице, на какой-то стенке дома делали проекцию и рассказывали об этом самое. Мы это делаем в помещении, потому что, ну, во многом, во многом конечно, играет климат, потому что мы, нам холодно, мы приходим в помещении, я живу в помещении, как закрыто. Они живут очень открыто. Они все на улицах, они рады всех видеть, они всегда улыбаются, э, всегда спрашивают, откуда вы, кто вы, что у вас за страна. Украину, кстати, многие не знают. Единственная ассоциация, ну, кто скажет, почему знают Украину? Почему знают? <ресе> да, Чернобыль, кстати, никто не знает. <ресе> Уже 20 людей там спрашивают, you from?», отвечают Украина и два варианта. Украина, Украина. Что это непонятно, но он сделал вид, что он неправильно, понял. И второй вариант сказал, а, неправильно, Шевченко. Шевченко какой? Шевченко какой? конечно. Не, ну, мало ли, кто они? Любители. Поэтому Шевченко знает все. В Украине тоже не все второго Шевченко. А, в Украине тоже не все второго Шевченко. Ну да, так во втором поэзии, да? По авторитету я кто ты? Ну, такое, ну, если про Шевченко, четкая ассоциация Шевченко Украина. Даже некоторые, это он играл в ГОА, они истории историки, которые Pedro рассказывают. Ну, они, они его знают. Великая Санкт-Петербург он знает. А Кличко? И вот когда мы были, что интересно, как забегают вперед, в Индонезии, в баре, ну, в кафешке, мы сидели, ужинали и спрашивают, where are you from? Он говорит, а, Украина. А, и отвечают, Украина. Я говорю, ну, вы знаете Украину? Он такой, да, конечно. Он только что смотрел по телеку, передавали, что у вас арестовали женщину президента, практически. И так мы узнали, что ты была арестована. То есть, ну, либо случайно либо по а так и не Мало тем не менее, про я не говорил. Вот. Ну, еще часто, когда мы говорим в форме Украины, они говорят, окей все, мы британцы, Да, у вас деньги есть, поэтому давайте У них еще есть такая фишка, когда день, как и у нас, где-то в 6 часов он заканчивается, они все выходят на улицы, как, как обычно не работают на улице, и собираются на стульцах, ставят такие маленькие стульчики, это а в любом городе, в любой стране, и э, один человек там, как правило, какая женщина, там, бабушки возле домов, они готовят и сразу раздают еду, все собираются, обсуждают события предыдущего дня, и сидят, до ночи, телевизор на это смотрят, понимают, что там показывают какие-то свои новости. Ну, вот так они проводят время Мы из Ханоя, северной столицы, поехали, поехали в Халонг. Это залив, который находится на границе между Вьетнамом и Китаем. И сейчас он как бы является восьмым чудом света. Потому что азиаты, вот эти страны, они делают в собственных металлах чудес света, новые, новые чудеса света. Не те, которые принято считать чудесами, а вот те современные, которые есть сейчас. Это природные чудеса света в основном. И Халун является одним из, уже его уже выбрали, он является одним из чудес света. Почему он такой чудесный? Потому что там очень э, интересная такая природная картина. Э, залив очень большой, в котором натыкано много разных э, островов, каменных островов, по которым э, ну, вот, подуть не можно, но это ответственная скала. Их там больше тысячи накидано. Э, я даже видел фотки, вот примерно, если ты видел аватар камеры, ну, вот, очень напоминает подбор в некоторых местах. Да? Да, ну, типа летающие если туман будет, то будет дальше острова, куда нибудь видно. Вот. Там, возле некоторых островов, есть такие плавучие деревни, это фонтоны, на пантоны стоят домики, и живут там вьетнамцы, Постоянно, ловят рыбу, э, экспорт рыбы у них занимает очень серьезное место в экономике, поэтому очень много людей в этом Вот, э, Скалы такие довольно высокие, интересные. Не видел, чтобы кто-то по ним там лазил, какой-то кламенных там не вот, Но тем не менее выглядит это очень красиво. Но, э, к сожалению, мы попали в такую туманную дождливую погоду. это вот. Бумажные что мы много попали, поэтому мы особо так ну, не видели все масштабы этих островов, но говорят, что если уж на закате, на рассвете, там просто божественные, вот люди, которые выбирали чудеса света, наверное, в это время как раз и были. Вот. Посетили...